Три короткі, навіть два коротких запитання щодо ЄВЦ. Три головні досягнення вашого центру. Це раз і друге, навіщо створювати місцевий центр, якщо є там здоровезні волонтерські групи, як то «Повертайся живим, Крила Феніксу» і так далі. Значить, ну, достиження які. Я считаю, що ми об'єднали людей, и причому. ну из таких самых важных проектов я считаю что это вот этот родинокола так это, это организованный считаю, концерт так это не только концерт это была двудневная работа с семьями погибших причем работа очень правильная там как бы психологи юристы потом концерт потом ну просто как бы вот я считаю что это очень правильный проект я считаю очень правильный проект ну как бы достижение это как бы вот связь то, то чем я занимаюсь вот Радиции, да, машины. радиосвязь да радиостанции там ну разные техно технические технологические ну там все равно все-таки в основном радиосвязь вот я считаю что очень правильный проект там это вот автобаня я считаю, что это, ну, понимаете, мое видение волонтерства – это я, правда, об этом еще говорил летом, еще в, ию, в июле, наверное, в августе. Я говорил, что там носки, форма, берцы – это все равно все, условно говоря, в, в Министерстве обороны есть. И здесь можно было бы направить усилия на то, чтобы заставить их это все выдавать. Вот. А волонтеры они должны заниматься теми вещами, которые облегчают службу солдатам, которые там, ну не знаю, там наколенники которых в армии все равно не дадут, там телевизор, чтобы солдаты там могли смотреть свежие новости. Разумеется. Да. Профразую, запитание. Да. Вы чувствуете что ваш центр потребен на местах. А, да, это второй вопрос, я понял. Почему к не примкнуть к каким-то более глобальным, условно говоря, брендам? Да? Дело в том, что чем ближе вот условно говоря доверие там из рук в руки вот там тем, тем это проще контролировать и тем э, это ну, будет более как это такое вот более чувствительное вот. сейчас скажу как это тем это будет более более адресная как бы помощь и здесь меньше шансов на какие-то там условно говоря недоверие и так дальше. главное запитание то все ж таки волонтери єдиного волонтерського центру отримують якісь гроші за свою діяльність нет. Абсолютно? Нет, абсолютно Ні. даже у нас проблема, тут серйозна проблема є то например Чи сейчас... на додому можно не нічого нет, нет, такого нету чай нет ну чай вот у нас допустим приходят бабушки вязать в сетки там ну люди женщины там разные дети приходят иногда то там бывает такое что мы им завариваем чай как бы общем-то, но это максимум. Вот у нас, например, такая насущная проблема. Нужен сейчас вот на склад человек, который бы занимался складом, сейчас занимается обушной Геннадий Михайлович и Стас Тавлуй, в общем-то, но им нужна еще смена периодически. И вот как вот здесь быть? То есть... Э, нужен человек, который там будет фактически на полную ставку. То есть надо либо пенсионера найти, какого-то, который там будет, ну как наставку, я имею в виду на полный день. То есть надо либо пенсионера найти какого-то, который ну, деньги получает где-то в другом месте, а здесь работает, либо вот что делать? Это серьезная проблема. У нас никто ничего не получает, никаких денег. Даже более того, я скажу, что допустим, э, вот там надо съездить куда-то, там съездил, поездил, то бензин там вот по городу мы ездим, бензин не компенсируется.